находимся на самой высокой точке вблизи города Владивосток. Называется Холодильник. Отсюда видно сам город, море, красивую природу. Но только не видно, и вы не можете почувствовать, какой здесь свежий воздух. Очень красиво. Здесь намного прохладнее, чем в городе. Но в этом своя есть и изюминка. Если посмотреть вокруг, то можно обратить внимание, как все-таки красиво у нас на Дальнем Востоке.